Каждое чувство, которое у вас есть, вы сами создали. Каждая эмоция, которую вы испытываете, вы ее создали. Все, что вы ощущаете, переживаете в своей жизни, вы и создали. Это ваше создание, ваше творение. Вы волшебник, вы маг. Вы можете создавать что угодно, что пожелаете. Вы можете создать счастье, вы можете создать грусть, вы можете создать глупость, вы можете создать великое знание. Все, что вам нужно, это научиться тому, как мыслить, чтобы это сделать. Вы понимаете? То есть все начинается с мыслей? Все. Вы результат ваших мыслей. Точка.